От этой погоды на Бали у меня взбунтовался крокодил. Смотрим. Альбинушка, что происходит? Расскажите мне, пожалуйста. Почему вы в корыте? Почему вы не у себя в бассейне? А потому что нападательница на мать. Видите, вот там крышечка? А вот тут слив. Она вынимает крышечку из слива и сливает себе уже 3-й раз воду из бассейна, из большого. И лежит вот в том маленьком. Альбина, в чем причина вашего неповиновения? Вы можете нам рассказать? Нет? Вот и я тоже думаю, что нет. Знаете, вам швабру. Вкусно?